Так, ребята, всем привет. Сегодня ветер, монолитчики не работают. Вот, кран даже не раскладывал. Ветер 16 метров в секунду, смотрели по приборам. Так, какие новости? Вот 25-ка. Сейчас выгрузил вагончик крановой. И вот там новая 30-ка заехала тоже в помощь. Пока с гуськом работы нет. В основном у каменщиков где-то по низу работа. Вот у каменщиков работает 25-ка, подает блок вот на площадку.